Здравствуйте. Не отвлекайтесь, то, что шукаю. Сейчас я кое-что расскажу вам. Так вот, помните ранних видео? Я говорю, что когда канал наберет 20 подписчиков, семечков зубу застряла, тогда я буду делать дегустацию шаурму с дедом. Деду 75 лет, ни разу в жизни шаурму не ел. Юморист по жизни, волк. Вот, чем быстрее вы подпишетесь, тем быстрее он отведает шаурму.